Аефираҿы иҟоуп аинформациа абдыраҭара амш еиқәшара хәлыбзиақәа. Еицырдыруа ареволюциатә гәыԥ Кьараз аԥҵоижьҭеи шәышықәса аҵара иазкны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит астолгьежь. Аиԥылара иалахәын аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ажәабжьы ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Еицырдыруа аԥсуаа рышәҩы аԥҵанзқьи шьыжьибжь шықәсазы иара иалаз еибашьцәа Кавказтәи ашьагәыҭуаа рҽылаб дивизиа ачеркес полк иалахәны хатәгәаԥхарала еибашьуан актәи адунеи зегьтәи аибашьраҿы. Ашәҩы алахәылацәа рыԥсадгьыл ахь ианыхынҳә иалалеит Нестор Лакоба инапхгарала еиҿкааз анхацәа рыдружина Кьараз. Астолгьежь аартуа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Ардашьба иазгәеиҭеит уи агәыԥ ҳҳәынҭқарра лахьынҵаӡбара ялнаршаз шырацәо. Имҩаԥааго столгьежь азкуп Кьараз шәышықәса хыҵра. Иҵабыргуп шәышықәса хәыҷык нахыҳәҳәахьеит, аха Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ҵас иҳаиҭаз ҵыԥх анагӡара азыҳәа маҷк ҳахыԥеит, избанзар еиуеиԥшым амзызқәа аҟан. Ус еиԥш уи Кьараз иаанарԥшуа ҵакы, Кьараз иамоу ауасхыр ҳаԥсуа Аҳәынҭқарра аргылараҿы ҳаԥсуа жәлар хацәнамырха жәлар лахьынҵаӡбараҿы ирылдыршаз уи аамҭа ыҟамызҭгьы иахьа ҳҳәынҭқарра аргылараҿы шаҟа хьысҳара аиуаз убри аҵакы аазырԥшуа урҭ иалахәыз Кьараз ахаҭа аиҿкаара инанагӡаз ароль азы ааԥхьарақәа ҟарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыра рахь иргылазарц абаҟа. Нестор Лакоба инапхгарала еиҿкааз анхацәа рыдружина Кьараз аҩажәатәи ашәышықәса алагамҭазы аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭра қәԥараҿы рлагала рацәан. Дара ақырҭуа меншевикцәа ирҿагылан иқәԥон. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан аханатә агәыԥ аиҿкаара шымҩаԥысуаз атәы. Кьараз изҿыз иаҵанакуаз изымдыруазшәа дыҟам асаами ҳаракгьы науказ напалақәа. Уи иааԥҵәаны иуҳәозар, Аԥсны ахақәиҭра ажәлар рхақәиҭразы иқәԥоз ауп. Ахаидгылара аҭахын абџьар аус шьҭыҵит. Избан акәзар аҭагылазаашьа уск иҟалеит. Ақырҭцәа аалаган зқьи жәибжь шықәсазы ноиабр азы Аԥсны иақәлеит. Аԥсны ианақәла аԥсуаа жәлар ргәы камыжьӡакәа абри абџьар шьҭыхра шҟа-хыдырхеит. Декабр азы Кьараз еиҿкаара ус иазкны ауп џьырхәа изеиқәшәаз жәибжь шықәсазы. Ареволюциатә гәыԥ Кьараз аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын актәи адунеи зегьтәи аибашьра иалахәыз ареволиуциа аидеиақәа ирзықәԥоз Уасил Лакоба аиԥылара аҟны ирзааҭгылеит иара дызлахәыз ахҭысқәа. Журналистки ҳасабала аинтерес сыман зны сырцәажәеит Ҳагәшьы Кабаҷеи Гысбакәынеи. Абарҭ иргәалашәаз ауп исҳәо. Уасил Лакоба Кьараз ааиманы аменшевикцәа днарԥылоз бзыԥ ашҭаҿы Гысбакәын исеиҳәаз. Жәаф шықәса схыҵуан сара убасҟан иҳәеит. Уасил Лакоба дмиисыр ҟаломызт Алада Гагра раион ашҟа. Зыхьҿала акәын ишаауаз зымҩахәасҭа. Урыстәы акәын ишаауаз Нестор Лакоба ар иманы. Арҭ иԥылуан. Бзыԥ иԥылара акәын ишыҟаз, аха аӡы узыруа иҟамыз. Ацҳа хҵара иаҿын, аха ацҳа ишықәнагаз ихӡамыз. Ҳагәшь Бедраҟ ҳа дыҟан, аҩныргылара даҿын. Бедраҟ иргылаз абжаӷәа амхны инаган ацҳақәа рҵит, Кьараз аақәыргарц ықәлара азыҳәан. Ус егьыҟалеит. Аиԥылара иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭеит ареволиуциатә гәыԥ Кьараз атәы зҳәо усумҭақәа шыҟоугьы уи иахьынӡахәҭоу ирҵаулан ишыҭҵаам. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишьақәырӷәӷәоуп аусбарҭабжьаратә хықәкылатәи апрограмма хәыҷтәы лагер ажәеиԥшьы аҩнызкьызеиҿ. Уи азы иахәҭоу ақәҵара инапы-аҵаҩ иҭаԥыз аминистр Валери Бганба. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны Аиҳабыра рыпресс-маҵзура. Апрограмма хықәкыс иамоуп ашкол хәыҷқәа ргәы абзиара, ашьақәыргыларатә ԥсшьара, ахаҭабзиара ҳаракыла аиҿкаара. Рыԥсадгьыл абзиабареи аԥсабарақәцарак рыла азнеиреи рылаӡара. Апрограмма нагӡахоит рашәарамза ҩеижәи-ҩба инаркны нанҳәымза жәаанӡа. Уи анагӡаразы аҭак ԥхықәра адуп Аԥсны аҵареи ҭҵаарадырреи рминистрра. Ақырҭуа парламент адепутат Европатәи Қырҭтәыла алахҩы Каки Бабахидзе рашәарамза ҩыжәи рзы қарҭ иаатыз Урыстәылатәи адепутатцәа злахәыз аиаша хаҵара парламент бжьаратә ассамблеиа аан Қырҭтәыла парламент атрибуна аҟнытәи аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны имҩаԥигоз ауаҩшьрақәа рзы.
Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақыҩба Facebook ихатә даҟьаҿы ишазгәеиҭаз ала, аԥсуа ган иахәҭоу ауснагӡатәқәа зегьы аднакылоит, хыхь зыӡбахә ҳәо арратәцәгьаҩы ҳтәылаҿы имҩаԥигоз ацәгьаурақәа рзы иқәнаго ахьырхәра иақәыршәаразы. Амшынӡе аӡыршәтәи рсанитартә ҭагылазаашьа иазкын Арсмир аҟны имҩаԥысыз апресс-конференциа. Ари ҳазҵаара аҵарны иқәгылан аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа ақалақь агаҿы агәаны амшын ацрыҵқәа иахьалало иахҟьаны. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟарҵеит Аԥсни Аҟәа ақалақь рсанитартә ҳақьымхадацәа Людмила Скорикеи Алла Беляевеи. Апресс-конференциа аҟнытәи Дениза Гергиев ҳаланҵамҭа. Ҳазну ашықәс мшаԥымӡазы ацрыҵқәа Аҟәантәи Шыраҟа аӡрыцқьаратә комплекс ахь идәықәызҵо анасосқәа ахьыԥхасҭахаз иахҟьаны ҩымзара аахыс амшын иалалоит. Ари аҩыза аҭагылазаашьа ақалақь Аԥну амшынӡа иахьынӡаныруа ахҳәаа ҟаҵо Аԥсны асанитартә ҳақьымхада Людмила Скорик иазгәалҭеит амшынӡа афлора ишаԥырхагам, аӡы аҭаларазы ишшәарҭам атәы. Есымчыбжьа амшынӡа аҭагылазаашьа гәарҭоит, агәаҭара иднарбоит уи асанитартә нормақәа ишырхымыҳәҳәо. В этой бухте количество групп кишечной палочки микроорганизмов сейчас повышено. Кишечная палочка находится в кишечнике любого из нас и не является бактериальной флорой патогенного характера. Мы отслеживаем на холеру, на дизентерию, на гепатиты, на инфекционные гепатиты. От того, что где-то произошли выбросы глубоководные, самоочистка, три фактора влияют на самоочистку. Промышленных загрязнений в Республике Абхазии нет. Извините меня, химических огромных выбросов в морскую воду у нас нет. Единственный фактор, который у нас загрязняет воду, это поверхностно-активные вещества, которые мы все используем в быту при мытье посуды и стирке белья. В районе Эльбруса, пожалуйста, 2300 при норме до 5. Это количество микробных тел. Убриан Людмила Скорик лажәақәа рыла амшынӡа ауаҩы бзиара иԥырхагоу ачымазараҿқәа зырҵысуа амикроорганизмқәа шалымгьы Эльбрус иахьаҵанакуа аҭыԥаҿы аамҭала аҽыкәабара рабжьалгом. Зегь раасҭа амшынӡа цқьоуп ҳәа илыԥхьаӡоит Алашарбага аҳаблаҿ. Район Маяка всегда издавна считался самым чистейшим. Даже та санитарная флора, которую мы отслеживаем, никогда не превышала там тех норм, которые у нас, как у специалистов, являются фактором дальнейшего исследования. Естественно, самая посещаемая у нас набережная. Все подводные, скажем так, течения, которые в нашей Сухумской бухте естественного характера, так сложилось, что все заносится в эту чашу. Людмила Скорик аиԥылараҿы иазгәалҭеит Эльбрус ҳәа ихьашьҭоу аҭыԥаҿы аӡрыҵмҩангагақәа 7 метра аҟәара инацәыхараны ишышьақәдыргылахьаз асовет аамҭақәа рзы. Ари адунеи зегьы аҿы рхы иадырхәо практикоуп ҳәа рҳәоит амшынӡа аҭагылазаашьа ҭакԥхықәра ду аусбарҭа ахаҭарнакцәа. Дениза Гергиев, Ҳаилдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа алахәын Бразилиа ҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысуаз аглыхратә палатақәа ажәеизатәи адунеизегьтәи рконгресс. Уаҟа излацәажәоз азҵаарақәа ртәы дара ажурналистцәа ирзеиҭырҳәеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инапшьба. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата анапхгара ирылдыршахьоу маҷӡам ҳҳәынҭқарра аӡыргара аус аҟны уажәы дара Бразилиа рыҟазаара хықәкыс иаман уаанӡатәиқәа иҿыцу аимадарақәа рышьақәыргылара дара уи нарыгӡеит уҳәар алшоит. Ари аконгресс имҩаԥысуеит ҩышықәса инарҭагӡаны знык. Сҭахуп иазгәасҭарц раԥхьаӡа акәны ҳара ҳделегациа халанархәит ари ақалақь Мексика, Мехико захьӡу, иара убасгьы аҩбатәиан, Италиа, Турин. Раԥхьаӡатәи амш азы Аԥснытәи ахәаахәҭра аглыхратә палата аиҳабы Тамила Валери-иԥҳа илыман алшара аиабадырра ари аконгресс аҿы Рио де Жанейро ақалақь аиҳабы Марсело Кривела. Раԥхьаӡа акәны ииаҳаит Аԥсны аҳәынҭқарра шышьақәгылоу иара ишыҟоу. Тамила Валери-иԥҳа ианалшьеит ахьтәы монета Аҟәа ҩнызқьи хәышә шықәса ахыҵра. Ари символк аҳасабала.
дараӡа интерес дуаҵаҵаны идикылеит ари аҳамҭа. Аԥснытәи аделегациа убасгьы иаҭааит аконгресс иазкны еиҿкааз ацәыргақәҵа убри анаҩсгьы имҩаԥыргеит акымкәа аиԥыларақәа. Аконгресс иҷыдароу хадарас иара иаҵоу даҽакала ҳалацәажәозар, ари ацәыргақәҵоуп. Ацәыргақәҵа аҿы ахалархәра адырԥшуан еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа ари Катар уҳәа, Дубаи, Урыстәыла Федерациа, Ирландиа, Багата уҳәа убас егьырҭгьы. Ас еиԥш иҟоу аконгресс иҳаланҭеит алшара иҿыцу рыдагьы аделегациа, иара убасгьы уажәраанӡа аиқәшаҳаҭрақәа зҳабжьаз ахадақәа еиҭах рықәшәара. Иаҳҳәап, алшара ҳаман еиҭах официалтә аиқәшәара амҩаԥгара Урыстәылатәи Хәаахәҭра Гәылхратә палата аиҳабы Сергеи Катырин, иара убасгьы Урыстәыла Федерациа арегионалтә палатақәа реиҳабыра Новороссийск уҳәа, Липецк, Москва убас егьырҭгьы. Аурыстәыла Федерациа адагьы иҟан егьырҭ ахаҭарнакцәа еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа аазырԥшуаз апрезидентцәа, иаҳҳәап регионалтә Братислава, иара убасгьы Словакиа, Турин, Барселона уҳәа убас егьырҭгьы. Ҩнызқьи ҩажәи екшықәса февраль азы Дубаи имҩаԥысран иҟоуп Ахәаахәҭраа Агылхратә палатақәа ажәаҩатәи адунеизақтәи рконгресс. Уи ашҟа ааԥхьара рымоуп Аԥсны ахаҭарнакцәагьы. Даурин Аԥшьбалықь Сагәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иҟоу Москватәи акультураусутә центр Москва аҩны ажәибжьтәи абжьаратә школ ҳамҭас иарҭеит амобилтә лабораториатә комплектқәеи акомпиутертә мыругақәеи. Москва аиҳабыра инанагӡо апрограмма инақәыршәаны аҳәаанырцә иҟоу аурыс школқәа еиуеиԥшым атехникатә цхыраагӡақәа рыла еиқәдыршәоит. Ҩнызқьи жәибжь шықәсазы ари апрограммала Аҟәа иҟоу Москватәи акультуратә усутә центр ажәибжьтәи абжьаратә ашкол иарҭахьан химиа маҭәараз акласс иаҭахыз амыругақәа. Ҩышықәса рышьҭахь ареакциа иаццоуп. Рашәарамза ҩажәа рзы ажәибжьтәи ашкол ахь инаган физикеи химиеи рзы алабораториатә комплекс маҷ. Ашкол аиҳабы аколлектив зегьы рыхьӡала Москва аҩны анапхгара иҭабуп ҳәа ралҳәеит ирзыҟаҵо ацхырааразы. Уаҵәы амш сеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭеицәа изларыцҳауала Аԥсны иахьаҵанакуа иналагалакны маҷкақәала иралшоит. Уахыла жәаа ҩеижәихԥа, ҽыла ҩеижәихԥа, ҩеижәижәеиза градус рҟынӡа ишорахоит. Амшынӡа аҟәандара ҩеижәихәба градус. Абри ала амш еиқәшара аԥсатәы жьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурысҭа ижьымҭаҿы, џьаргьы иашәымган. Иахьа абрау ҭыԥ ԥшӡарҭаҿы ҳауп афон ҿыц. Жеҳарашь. Хшыҩрҵагас изаҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари зызкыз ҳаҟазаара ҳаҟамзаара иакәын. Ҳаиҿагылара еиҳарамкыкәан, аха иаша ҳәо. Иара ҳхаҿԥшра змырӡша аусқәа ҳара ҳауп имҩаԥызгаша. Агәыӷра шәызҭо, амч алша шәызҭо, рӷьажәҩан иҟоу ишәымоу иарбану? Ари аҿар злахәу ашәаҳәаратә конкурсуп. Ҳтәыла иадыруеит иҿыцу абыжьқәа, иҿыцу ахьыӡқәа. Аконкурс мҩаԥгахоит июнь-мза ҩажәеиԥшьба, ҩажәеихәба, иара убас ҩажәеифба рзы, зеиԥш сааҭ рзы. Ражден Гәымба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониаҿы. Ацхыраара ҟанаҵоит Аҟәа ақалақь администрациа аҿари аспорти рзы ахаилак, иара убас флагман, аинформациатә спонсор Аҟәафон, абилеҭқәа раахәаразы шәадҵаал афилармониа кассаҿы, иара убас абри аҭел аномер ала, жәба, хышәеихԥа, хәышәеихԥа. Только этим летом любой из вас может стать счастливым обладателем призов от компании «Кофе Росси». Это автомобиль,
сертификат на 50 тысяч рублей, iPhone последней модели и, конечно же, мультиварка, дорогие друзья. Купи счастливую упаковку от Кофе Росси со счастливым кодом внизу, сохрани и выигрывай. Смотри за новостями на страничке Instagram Росси. Шаяйла, Шухмарла. Аҟәатәи иаарту институт абитуриентцәа рыдкылараз алаҳәара ҟанаҵоит. Аԥсуеи аурыси секторқәа рзы аҵара-ҵара мҩаԥысуеит латәаратәи аформақәа рыла. Арҵаратә процесс Урыстәылатәи афедерациа аҟны иҟоу аҳәынҭқарратә рҵаратә стандартқәа ирықәшәоит. Аинститут арҵаҩратә профессортә еилазаара аԥышәа ду змоу роуп. Урҭ рыбжьара академикцәа, апрофессорцәа, адоцентцәа, ауаажәларатә усзуҩцәа. Аҵариурҭа иалго ирыҭахоит иреиҳау аҵарадырра шроузатәу зҳәо аҳәынҭқарратә диплом. Азанааҭқәа зегьы рзын хәышықәса ҵара рҵоит. Аҟәатәи иаарту аинститут шәара шәеихьӡарақәа иргарантуп. Эфир Абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. В Абхазском институте гуманитарных исследований имени Дмитрия Гулия с участием абхазских ученых и общественных деятелей Абхазии прошел круглый стол, посвященный столетию со дня основания революционно-крестьянской дружины «Киараз». Подробности в репортаже Гугуцы, Вардания. Воины, не знавшие страха, так называли бойцов Абхазской сотни легендарной Кавказской так называемой «Дикой дивизии», а впоследствии членов революционно-крестьянской дружины «Киараз», созданной в конце 1917 года по инициативе и под руководством государственного деятеля Советской Абхазии Нестора Лакоба. Открывая мероприятие, посвященное столетию со дня образования дружины, директор Абхазского института гуманитарных исследований Арда Ашуба и общественный деятель Станислав Лакоба отметили, что «Киараз» сыграл большую роль в становлении и развитии абхазского государства. В истории Абхазии это, конечно, было очень яркое, знаменательное событие, когда в декабре 1917 года в селе Джирхва там впервые собрался актив, который решил создать крестьянскую дружину «Киараз». И в этом огромную роль сыграл целый ряд деятелей, в том числе Василий Агрба, Мартын Тарнава, Вардания Игнат, Нестор Лакоба, что в эту дружину киаразовскую и ее ядро впоследствии составили Абхазская сотня черкесского полка. Вообще этот период в истории Абхазии был очень бурный. Это было связано и с деятельностью Абхазского народного совета. Вначале не было взаимопонимания, потом их позиции все больше и больше сближались. О дружине «Киараз» написано немало трудов, многие из которых по некоторым причинам не были опубликованы. Значимая их часть написана ученым-историком Георгием Дзидзария. В своих трудах он называет «Киараз» национально-освободительной армией и подробно описывает события того периода. «Киараз» вел борьбу с меньшевистским оккупационным режимом в Абхазии. После подавления советской власти грузинские меньшевики установили здесь режим военной диктатуры. В республике высадились грузинские войска, перед которыми стояла задача во что бы то ни стало удержать эти позиции. Главной задачей этой дружины в понимании восприятии большинства ее активных участников состояла в том, чтобы добиваться свободы абхазского народа, а не утверждать какие-то марксистские теоретические вопросы. Как я уже говорил, все-таки абхазский крестьянин к тому времени был далек от теоретических марксистских взглядов. Его тяготела не свобода абхазского народа. А почему это потом вылилось в поддержку большевистского движения, это необходимо рассматривать в контексте существовавших, происходивших тогда процессов.
как непосредственно вблизи Абхазии, так и в геополитическом ареале. Несомненно, революционно-крестьянская дружина Киарас сыграла свою особенную роль в национально-освободительной борьбе народа Абхазии. И, как отметили участники круглого стола, чтобы сохранить историю, необходимо как можно чаще проводить научные конференции и круглые столы. Кроме того, было предложено создать памятник, посвященный бойцам дружины Киарас. Гугуца Вардания, Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. Утверждена межведомственная целевая программа «Детский лагерь Ажиипща-2019». Соответствующее постановление подписал премьер-министр Валерий Бганба, сообщает пресс-служба правительства Абхазии. Целями программы, обладающей статусом правительственной, являются обеспечение высокого качества оздоровительного отдыха школьников, повышение уровня гражданско-патриотического воспитания детей, любви к родине, бережного отношения детей к природе. Сроки реализации программы с 22 июля по 18 августа 2019 года. Лагерь предусматривает 4 потока. Ответственным за исполнение программы органом определено Министерство образования и науки Республики Абхазия. Грузинский парламентарий, член Европейской Грузии Акаки Бабахидзе в ходе межпарламентской ассамблеи православия, в которой принимают участие и российские депутаты, с трибуны парламента Грузии заявил о совершенных им убийствах в Абхазии. Как отметил на своей страничке в Фейсбуке министр иностранных дел Абхазии Дауркови, абхазская сторона предпримет все необходимые меры для того, чтобы вышеупомянутый военный преступник понес заслуженное наказание за совершенные им тяжкие преступления на территории нашей республики. В пресс-центре Ассоциации работников СМИ Абхазии с участием главного санитарного врача республики Людмилы Скорик и главного санитарного врача Сухума Аллы Беляевой прошла пресс-конференция, на которой был обсужден вопрос санитарно-эпидемиологического состояния морской воды. Репортаж Саида Джарсалия. Жители Сухума и отдыхающие в столице туристы обеспокоены санитарным состоянием морской воды, так как аварийный сброс канализационных стоков в море в самом центре городского пляжа может вызвать вспышку сезонных инфекционных заболеваний. Несколько месяцев назад произошла поломка 2 крупных насосов, которые перегоняют канализационные стоки на очистные сооружения, расположенные в селе Нижняя Ишера. Трубы, по которым происходит аварийный выброс, были проложены еще в советское время глубоко в море, в 150 метрах от береговой зоны. Однако со временем они прогнили и протекают. Именно по этой причине канализационные стоки стали вытекать так близко от берега. Главный санитарный врач Абхазии Людмила Скорик отметила, что санитарно-эпидемиологическая служба регулярно отслеживает состояние морской воды, и в случае возникновения угрозы здоровью граждан будут приняты соответствующие меры. Но пока таких угроз нет. По словам Скорик, на сегодняшний день все бактериологические показатели морской воды в норме, и вопрос временного закрытия пляжа не стоит. Мы отслеживаем на холеру, на дизентерию, на гепатиты, на инфекционные гепатиты. От того, что где-то произошли выбросы глубоководные, самоочистка, три фактора влияют на самоочистку. Промышленных загрязнений в Республике Абхазии нет. Извините меня, химических огромных выбросов в морскую воду у нас нет. Единственный фактор, который у нас загрязняет воду, это поверхностно-активные вещества, которые мы все используем в быту при мытье посуды и стирке белья. В районе Эльбруса, пожалуйста, 2300 при норме до 5. Это количество микробных тел. По словам главного санитарного врача страны, повышение уровня кишечной палочки в морской воде в летний период не должно вызывать опасений жителей и гостей столицы. Кишечная палочка находится в кишечнике каждого человека и не является бактериальной флорой патогенного характера. Она не может вызвать никакого заболевания. В этой бухте количество групп кишечной палочки микроорганизмов сейчас повышено. Кишечная палочка находится в кишечнике любого из нас.
район Маяка всегда издавна считался самым чистейшим. Даже та санитарная флора, которую мы отслеживаем, никогда не превышала там тех норм, которые у нас, как у специалистов, являются фактором дальнейшего исследования. Как было отмечено на пресс-конференции, патогенной микрофлоры в Сухумской бухте нет. И нет повода для запрета купания в море. При этом участники встречи признали, что санэпидемслужбы Абхазии должны были своевременно проинформировать горожан и гостей столицы о случившейся аварии. Саиджар Саля, Эльдар Дамиров, Абхазское телевидение. Московский культурно-деловой центр «Дом Москвы» передал в дар Сухумской 14-й средней школе комплекты мобильного лабораторного комплекса и компьютерное оборудование. Субсидия была реализована в рамках программы правительства Москвы по поддержке общеобразовательных организаций с обучением на русском языке за рубежом. Программа правительства Москвы по поддержке общеобразовательных организаций с обучением на русском языке за рубежом реализовывается правительством Москвы на всем постсоветском пространстве. В 2017 году Московским культурно-деловым центром «Дом Москвы» в Сухуме по этой программе была реализована субсидия по приобретению и поставке мобильного лабораторного комплекса для изучения естественных дисциплин физики, химии, биологии в различные школы Абхазии. С помощью такого оборудования, который полностью обеспечен всеми приборами, реактивами необходимыми, пробирками, стеклом, все то, что нужно для опыта. Все это оснащено, данное оборудование всем этим оснащено. И плюс эта лаборатория, она как бы соединяется с компьютерными технологиями. И все то, что может, значит, проводить занятия преподаватель, все это переходит на компьютеры к ученикам, и весь класс может участвовать в таких вот таком интересном обучении. Благодаря проекту, стартовавшему в Абхазии в 2017 году, столичной 14-й школе имени Чехова уже была оказана помощь в оснащении класса по химии. Тогда в рамках данной программы был приобретен лабораторный стол для учителя. И вот теперь в школе появился и доукомплектованный лабораторный мобильный комплекс по химии и физике. Следует отметить, что на днях аналогичное оборудование было передано и Сухумской 6-й школе имени Комарова. Когда преподавание проводит учитель и ученики не могут за этим повторять, то, конечно, этот эффект еще как бы очень слабый. Поэтому в этом году мы к столу преподавателя самого, который оснащен всеми приборами и оборудованием, мы поставили три стола для учащихся. Теперь этот комплекс работает полноценно. Есть стол преподавателя, есть интерактивный экран, на котором все это проходит, есть компьютеры, куда переходят все данные, и весь класс работает комплексно, очень эффективно. Мобильный лабораторный комплекс, о котором идет речь, соответствует современным запросам образовательных учреждений по использованию учебно-лабораторного оборудования в сочетании с компьютерной и презентационной техникой и предназначен для проведения демонстрационных экспериментов и лабораторных работ по химии, физике и биологии в соответствии с основной образовательной программой. В нашей школе уже давно открыты профильные классы по химии и биологии, и благодаря тому, что мы сегодня получили, мы можем проводить эти уроки с большей отдачей. Результаты профильных классов, конечно, не сравнить с теми, что обычные классы, хотя нам выделяют всего 4 часа вместо 6 часов, но тем не менее результат есть. Поэтому то, что мы сегодня получили, большое спасибо. И я думаю, что наши дети в этом году, начиная с 8 класса, мы открываем профильные классы химии и биологии, наши дети будут работать. Только единственная проблема в том, что у нас нет реактивов. Все-таки химия – это экспериментальная наука, поэтому, чтобы проводить уроки и получить лучший результат, дети должны хотя бы в руках держать пробирку и проводить хотя бы простые опыты. Директор 14-й школы Рита Бения выразила благодарность руководству Дома Москвы от лица всего педагогического коллектива и отметила, что в их школе профильные классы организованы давно, а новое современное оборудование станет большим подспорьем и для преподавателей, и для учеников. Сегодня в жизни нашей школы такое значимое событие. Мы получили доукомплектацию к мини-лабораторному комплексу химия-биология. Была возможность только у педагога демонстрировать опыты, объяснять материал,
для учащихся. Сегодня, уже получив такое оборудование, каждый ребенок может сам работать, видеть. Это новейшие технологии. Хочу я выразить большую благодарность от всего нашего коллектива, от коллектива не только педагогического, родительского и ученического, Баутиной Зое Александровне, всем сотрудникам, которые работают в Доме Москвы, потому что мы в тесном контакте с ними уже давно работаем. С 2013 года Московский культурно-деловой центр «Дом Москвы» также проводит акцию по оснащению общеобразовательных школ Абхазии компьютерной техникой. На эти цели уже потрачено около 20 миллионов рублей. Что касается программы по поддержке организаций с обучением на русском языке за рубежом, то в 2019 году сухумским школам было передано оборудование на сумму 4 миллиона рублей. Делегация Торгово-промышленной палаты Республики Абхазия во главе с президентом Тамилой Мерцхулава приняла участие в 11-м Всемирном конгрессе торговых палат, проходившем с 12 по 14 июня в городе Рио-де-Жанейро в Бразилии. Президента ТПП сопровождали начальники управления внешних связей и инвестиций управления по туризму Камацвижба и Нара Даурова. Об итогах поездки, состоявшейся в Рио-де-Жанейро, в встречах они рассказали на пресс-конференции, которая прошла на площадке ТПП. 3 насыщенных рабочих дня провели представители Торгово-промышленной палаты Абхазии в столице Бразилии Рио-де-Жанейро. За это время было проведено немало информационных презентаций, сессий, встреч на высоком уровне и дискуссий, посвященных широкому спектру проблем, влияющих на мировое сообщество торговых палат. Посещая выставку, которая проходила в рамках Конгресса и на которой были представлены выставочные экспозиции таких торгово-промышленных палат, как Катара, Бразилии, Северной Ирландии, Российской Федерации и многих других стран, которые выступили, в принципе, спонсорами данного конгресса. Состоялась у нас официальная встреча с мэром Рио-де-Жанейро, господином Марсело Кривело, где была возможность не только представить абхазскую делегацию, но в первую очередь представить нашу республику. Кроме того, в программу конгресса входило проведение панельных сессий, круглых столов по актуальным вопросам совершенствования деятельности торговых палат и развития бизнеса, такие как глобальная экономика будущего, революция в сфере торговли и многие другие. По итогам вот такой короткой первой встречи с мэром была возможность преподнести ему памятный подарок, а именно символично было бы мэру, тем более подарить позолоченную монету Сухум 2500 лет, которая очень порадовала неожиданно самого мэра, и по итогам встречи он также выразил заинтересованность и задал вопрос, готово ли правительство Республики Абхазия выстраивать официальные взаимоотношения с Бразилией и чем конкретно заинтересована ТПП Абхазии в целях установления сотрудничества на полях данного конгресса. В рамках конгресса у президента Торгово-промышленной палаты Тамилы Мерцхулава, помимо встречи с мэром города Рио-де-Жанейро Марсело Кривеллой, состоялась встреча с президентом Бразильской конфедерации торговли и бизнес-ассоциации Хорхе Пинейро. Стороны обсудили возможность установления официального сотрудничества между двумя палатами. Тамила Мерцхулава подчеркнула заинтересованность абхазского бизнес-сообщества в сотрудничестве с предпринимателями из Бразилии, так как это послужит увеличению товарооборота между республиками и послужит укреплению и расширению абхазо-бразильского бизнеса. Например, за 2018 год товарооборот составил $4,5 миллиона США, и на сегодняшний день помимо торговых компаний в Абхазии есть и индивидуальные предприниматели, которые на основе подписанных официальных договоров осуществляют прямую поставку бразильской продукции, а именно мясную продукцию и субпродукты в Абхазию транзитом через Новороссийск и Трабзон. Хорхе Пинейро выразил готовность рассмотреть предложение абхазской стороны о налаживании контактов с Республикой Абхазия как одно из новых направлений в работе возглавляемой им Конфедерации торговли и бизнес-ассоциации Бразилии. На Лакове Алексей Гухава, Абхазское телевидение. А сейчас о погоде.
По сообщению Гидрометцентра, в Абхазии ожидается переменная облачность. Местами возможен кратковременный дождь с грозой. Температура воздуха ночью плюс 18-23, днем 26-31 тепла. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире. И убивали на арене.